ловите ветер всеми парусами. К чему гадать? Любой корабль враг, удачи миф. Владимир Семенович Высоцкий, легенда 20 века, самый известный актер, поэт, человек, который научил нас по-настоящему любить и дружить. Для меня это прежде всего поэт, который писал великолепные стихи. Высоцкий для нас был как символ свободы. На песни Высоцкого можно назвать энциклопедией русской жизни советского периода. Безусловно, поэт, великолепный артист, который умел еще эти стихи нам донести. Да? Высоцкий – это прежде всего легенда. Это человек очень страстный, очень мужественный, очень человечный. Каждая его песня звучала так, что в каждую душу входила. Есть песни совершенно разного репертуара, от патриотических до юмористических. Вот именно официоз отсутствует у него. У него был удивительный талант называть вещи своими именами. Несмотря на то, что он фактически был запрещенный поэт, его произведения знали абсолютно все. Высоцкого, я думаю, что люди еще будут и будут открывать. Словно бритва рассвет полоснул по глазам. Отворились курки, как волшебный сезам. Появились стрелки, на помине легки. И взлетели стрекозы с протухшей реки. Потеха пошла в две руки. В две руки мы легли на живот и убрали клыки. Даже тот, кто нырял под флажки, чуял волчьи ямы подушками лап. Тот, кого даже пуля догнать не могла б, тоже в страхе взапрел и прилег и ослаб. Чтобы жизнь улыбалась волкам, не слыхал. Зря мы любим ее, однолюбы. А у смерти красивый широкий оскал и здоровые крепкие зубы. Улыбнемся же волчьей ухмылкой врагу, псам еще не намылены холки, но на татуированном кровью снегу наша роспись, мы больше не волки.